Це лайк, друзі. Це лайк. Що е -е -е. вмовив російського офіцера здійснити путч і звалити Путіна. Це лайк, друзі. Це просто лайк. Вазарій, я, я зрозумів, ніяк. Ніяк. Жаль, жаль, дуже жаль. Було б цікавіше. Ну, это просто лайк и донат на ЗСУ. И малесенький донат на Петренко каналу. И малесенький-малесенький. Далее. Ах ты ж, красота. Это обидно. Что именно? Да я не разговаривал сказать. с человеком из Бишкека. А он про Бишкек ничего не знает. Но... фрунзе когда-то был. Он так и сказал. я спросил, а кто такой фрунзе, а он не знает. Я, честно говоря, знаете, тоже у меня пробел вот в этом. А уж вы тоже из, Бешкек? вы тоже из Бешкека из Не, не, я из Волгограда. Но я был там как-то. У меня дальние-дальние родственники по отцовской линии там когда-то жили. И я бывал там в раннем детстве, мне лет пять, наверное, или шесть тогда было. А это старинный я... город? Ну, по-моему, да. Я видел, там на горе шатер стоит, и мне сказали, что там живет отшельник. Вот это у меня такое яркое вот воспоминание оттуда. Фрунзе, наверное, живет на горе. Ну, тогда был, этот город назывался Фрунзе. Ну, вот это он, наверное, на горе жил. Думаете? Ну, а какие варианты? Да вряд ли. Чего вы так думаете? Говорят, это старец был какой-то, мудрец. Ну, Фрунзе тоже не молод, я вам скажу. Сейчас я посмотрю, сколько ему лет. Фрунзе... Фрунзе значит, значит, Фрунзе 885 года. Ну, конечно, он не молодой уже был. Ну, тогда вряд ли он был живой. чего был. это? Ну, как это чего это? А когда вы его видели? Так я не его видел. Ну, шатер я не имею в виду. Шатер? Ну, это, наверное, был конец 80-х, 80 Ну, сто лет. Почему, может, почему вы так не год. оцениваете Фрунзе? Не, неужели он не мог прожить сто лет? Да вряд ли. А тем более в шатре, на природе. Вряд ли, если бы он пережил Первую, Вторую мировую войну, вряд ли он сто лет прожил Да ну, ладно, да. сколько людей на нашей планете имеют такой возраст? А тем более горцы. Фрунзе? А Фрунзе, это же, наверное, какая-то фамилия из горцев, да? Правда? Там ну, грузинская. Дим... Димитрадзе, Фрунзе. фрунзе. Вот. Я так понимаю, грузинская эта фамилия. Я вас спрашиваю, я не знаю. Если бы я знал. Я не в курсе. Да, ему там еще операцию делали. Я помню такой момент, был в начале прошлого века, там, наверное, в 20-х или в 30-х годах Фронза в Бишкеке делали операцию. Он еще и не хотел, чтобы ее делали. А его связали, повезли делать операцию. А ну, что там за операция? Да, наверное, ну, что-то. Специальную военную, наверное, операцию делали ему. Из Украины. Это Нет, я из Белгорода. Это сарказм был. Это военачальник был Красной Армии Михаил Васильевич Фрунзе. Его Сталин, даже песенка такая была про него. В общем, Сталин его на операционный стол водрузил, помимо воли Михаила Васильевича Фрунзе. А с операционного стола он уже не встал. А вы, а вы не знали. А город в честь него назвали специально, чтобы э, отвести подозрения от Сталина mm. в убийстве фрунца. Интересно. А в Шатре я не знаю, кто же Я пошутил. Но это же, наверное, не официальная версия. -то. Вот вы мне сейчас изложили. А официальную вот. версию мы можем с вами посмотреть. Я не знаю, какая есть официальная версия. Э, официальная версия, что он умер на операционном столе. Это официальная версия. Ну, а вот как он туда попал, нет ничего. Об да этом же. ничего не сказано. Сейчас посмотрим. Сейчас я открою Википедию. А сколько ему лет тогда было? Вы не в курсе? Не, ну, это начало. Конец 20-х, конец 20 начало 30-х. Может быть, середина. А он 880 каком-то -го, году, 5 -го, да, родился? 5 -го, да, 5-го. 885-го. Да. Ну, то есть он уже, в принципе, был Ну, за 30 ему было, да? Ну, старый уже, я тоже считаю, что уже старенький, в принципе, был. Для России того времени 30 лет это уже достаточно серьезный возраст. Ну, не По хочу ищите. я, не хочу да. я искать, поищите потом сами про Михаила Васильевича. Тем более, что я не очень хорошо, хорошо. Ви, ви, вижу. Михаила Васильевич, 40 лет ему было, да. 40 лет. 40 лет. Спасибо. Вот. И значится. Тоже он человеком был не очень хорошим, скажем прямо. В Тамбове народ травил боевыми отравляющими веществами во время крестьянского восстания. В одной из его дивизий командовал, знаете кто? Угадайте с трех раз. Василий Иванович Чапаев. Чапаев этого хоть знаете? Чапаев, Да, слышал про него. Это вот он был одним из командующих дивизий фрунзенских. Собственно говоря. Интересно. Да. да. А, а звали его не Чапаев, а Чепаев. Mm -hmm. вот. Бандит был тоже редкостный еще тот. Героизированный советской властью. Обычный представитель малых народов, если мне не изменяет память, он был то ли Чуваш, то ли Башкир, Башкорт. Mm -hmm. По-моему, Знаете... Чуваш. Больше интересно вот эта история, которая у нас сейчас с Азербайджаном происходит. Вы в курсе нее? Ну, Нет? у нас трения какие-то, но я, честно сказать, не очень разделяю подобную политику нашего руководства. Нельзя одновременно ссориться и с Арменией, и с Азербайджаном. Надо как-то выбирать. Да, но там какая-то странная история вышла. Ну, с Азербайджаном по-любому по у нас не получится никаких отношений, как бы так же, как и с Турцией. Потому зря. Что, ну, это, кстати... зря вы так зря. Ну, это нет, это они будут всегда действовать в собственных интересах, и как бы. А вы хотите, условия... чтобы они в наших интересах действовали? Ну, это нормально, когда. условия, чтобы наши интересы были именно подавлены. Ну, это вы зря. Ну что вы? Ну, ну что я вы? вот заметил, вот, ну, как бы вот. Та история, которая сейчас на моих глазах происходит. Расскажите да, вот, поподробнее. Я, вот... я, возможно, что-то пропустил. Я все время в полях, я не часто ну, не часто новости с... могу прочитать. С азовцами. Вот как получилось-то, нехорошо. Азербайджан с азовцами? Я ничего не слышал. Нет, Турция, Турция с азовцами. А что там? Нехорошо. Ты думаешь про Азербайджан. А так... Ну, это Азербайджан, это же турецкий сателлит, по факту. Это же. Ну, зачем, как... вы зачем вы так? Зачем так к дружественному государству? Али, да друг они друг Владимира... Они полностью турецкие. Вы вообще общались с ними когда-нибудь вот здесь, в чат вы, встречали их? Да, они ко мне вполне нормально. Не знаю. Но они не очень такие ребята. Ну, хочу им насценить. У них вера просто... другая, у них культура другая. Но с чего они нас должны любить? Если мы им не хамим, они нам не хамят. Нормально общаемся. Ну да, но как бы у них, понимаете, они как бы над нами смеются постоянно. Ой, да над нами, братец, весь мир смеется, я тебе честно скажу. От меня вот до Харькова меньше 80 километров, а от границы до Харькова ну, чуть больше 30-40 километров. Мы четвертый год идем 40 километров эти вшивые. Мы Курскую Дугу, операцию Цитадель за несколько месяцев развалили, а здесь четвертый год маленький участок вот этой вот операции Цитадели, и то мы ничего не можем сделать. Ну, как над нами не смеяться? Ты, ты, ты шутишь? Ты знаешь, сколько я людей Но там положил? Ты знаешь, сколько я там людей положил на Харьковской земле? Даже, даже озвучивать страшно. Слушай, ну у меня такая информация, что сейчас война совершенно другая происходит. Что дроны как командиры бы... Командиры такая... другие, понимаешь? Командиры другие. Идиоты. Когда командир получает назначение какую-нибудь какое-нибудь теплое место, потому что у него там кум, брат, сват, или он занес кому-нибудь, то и война другая. Да в смысле? В смысле? Да в прямом ну, смысле. Как? Коррупция нас съедает изнутри. Да коррупция не только нас съедает. Меня интересуем мы, а не кто-то. Зачем мне коррупция в Азербайджане Турции? Коррупция в Это явление, которое, как бы и сейчас, вот в данный момент во всем мире никак не уберешь. Как-то как Сталин убирал, как-то Сталин решил э А вы Сталина хотите назад вернуть вопрос? Тогда, не в этом. Командиры же, которые планировали тогда будут подавлять восстания крестьянские. Также понимаете? А, а тоже люди а то голодать у нас, начнут, а, а так не начнут. Ну. Слышал, что позавчера или вчера э ах, какой человек сказал. Не слышал, когда он заявил, что, ну, поймите, у нас война, а инфляция это неизбежное следствие этой войны. Ты знаешь, к чему нас готовят, братец? Ну, я примерно понимаю, но никто... это раз. Так это только один аспект, а второй аспект вот этого высказывания – это всеобщая мобилизация, сынок. Ну, да, это я тоже понимаю. И понимаешь, вот чем так, это вот, чревато? Украину, как бы, они не смогут сейчас контролировать вот тем количеством войск как бы продвинуться... Контролировать? Этим, да. мы за 4 года возьму. с боем не взяли ни один областной центр. Я тебе еще раз говорю, от меня до Харькова, отсюда вот, где я нахожусь, 70 километров, от линии боевого соприкосновения 20, ну, 30, ладно, соврал я немножко. Ну, вот они сейчас суммы хотят взять, как бы вот, реабилитировать. А, хотеть, хотеть мы можем все, что угодно. Мы в прошлом году ровно так же хотели взять Харьков. 10 мая, ровно 10 мая началась операция на Харьковском направлении. Мы не сдвинулись ни на метр. Ну, ладно, 3 километра. Ну, Мариуполь можно, в принципе, рассматривать как областной центр, наверное. Нет, Мариуполь не областной центр, это во-первых. А во-вторых, мы его не брали с боем. Мы окружили сразу части, которые находились внутри города, решили их подвоза боеприпасов логистики полностью а потом уже внутри города, вместе с городом уничтожали. Это не та война, братец, не та. Это плохая война. Мне она не нравится. Она лживая. Ну, может быть, может быть. Это я война, это, война это я понимаю так, война, что прежде всего, с каждым днем, я гоню от тебя, конечно, эту мысль, безусловно, гоню всеми силами, но она ко мне возвращается, возвращается и возвращается. Большинство людей, с которыми мы воюем, говорит на русском языке. Да. Это мы так защищаем русскоязычных. Мы своих русскоязычных кладем и их русскоязычных кладем. И Донбасс весь положили. Ну и убежать. Да, мужиков на, Донбассе, мужиков на Донбассе нет. Там одни бабы да. живут. Это ж как это мы защищаем русскоязычных. Ну, как-то так, да. Обалденная защита такая. Вот у меня ну, слушай, все, я все больше и больше к мысли, что вот Женя Но. Пригожин э, повоевал там, за ленточкой, э, он вдруг понял, что не там враг, а с другой стороны. Да, да. скорее всего, так оно и было. Только... Но сейчас так не принято мыслить, понимаешь? А что тут сейчас... принято? Я этих пацанов на смерть отправляю каждый день. А потом их родителям и родственникам отправляю документы. Пропал без вести, пропал без вести. Потому никто его оттуда, сука, не забирает. Ну и что делать с этим? Я не знаю, что делать. Я просто жалуюсь тебе. Если бы я знал, что делать, я бы уже, наверное, делал. А что делать, я не знаю. Да и ничего я один Короче, не сделаю. Ничего, ничего не сделаешь, в том-то и дело. Но мне, мне больно, мне эти пацаны снятся потом, понимаешь? А в каком вы звании находитесь? Да неважно, сейчас я тебе расскажу и попаду завтра в тюрьму, не хочу. Ну вы же лицо уже свое показали. Да, лицо мое. Лица моего нигде нет. Нигде ты его не найдешь. Ну, не, подождите, здесь есть модераторы, которые могут зайти в любой момент и посмотреть, что здесь происходит. А, там да, здесь 300 с чем-то тысяч человек. Вероятность того, что какой-то модератор послушает наш разговор, практически нулевая. И меня это не очень волнует. Ну, а если они меня, подключат, меня, сюда сынок, меня, сынок, меня сынок больше волнует судьбы семей тех, кого я отправляю на смерть. Я все больше и больше думаю так, как думает, думал Женя. Может быть, я и закончу такой кон, конечно. Может быть, это не исключено. Но не, не потому, что ты меня кому-то сдашь. А что а судьба? Ну хочешь, я тебе расскажу судьбу вот. вот. Конкретно вот Свою? близкого мне человека, моего брата двоюродного, который там погиб под Бахмутом. В, Бах, в вооруженных силах или в Вагнере? Вагнере. Расскажи. Ну чё, дяди его. Дяди его. Ну, только я хочу, чтобы ты понимал. Дядя, подожди, подожди, отец. подожди, подожди. Только я хочу, чтобы ты понимал. Ага. Вагнеровцев не я отправлял. Это друг ну, Да, другой я понимаю. Момент, Там да. совсем другая да, история. Как бы к вам, наверное, не имеет никакого это отношения. Но я хочу, чтобы вы как бы, да, Говорили, говори. услышали. Ну, в общем, дядя мой такой непутевый человек, он как бы половину своей жизни в тюрьме провел. Да. 16 лет, первый раз по малолетке сел за то, что икону где-то там украл. Это вообще жесть, на самом деле, да. Ну, да. За это в тюрьме не уважали, как бы, ну, да. сами понимаете, да, наверное. Я же в России живу. Ох. Да. И когда, как бы, я узнал, что Женя, его сын, который, кстати, отчество у него, даже не он не на дядьку моего был записан, он на другого мужика был записан, потому что тот сидел в тюрьме в тот момент, когда он родился. Ну, хотели биографию сберечь, очевидно. Не знаю, что хотели, но факт в том, что Женя, когда вернулся сам с тюрьмы, он оказался как бы ненужным в доме, в его... Как бы, ну, Живут я, уже да? другой мужик. Да, как бы, ну, живут там своей семьей, в общем, они уже, да, там бабу какую-то он там себе нашел, молодую продавщицу. Вот, он пришел с тюрьмы, и что, ему куда? Побухал там что-то с ними туда-сюда, ко мне пришел, я что, я все время на работе, вот. Ну, а если не работаю, то музицирую, я музыкант, мое хобби такое. Вот. А на чем играешь? Я басист. Да ты Играю что, я в тоже вас. в юности был басистом, прикинь. Вот. Серьезно? Прикинь, как. Ну и вот, ну и вот суть в том, что как бы Женя, он пошел туда внезапно, как бы для меня просто. Ну сначала он присел в тюрьму для этого, потому что никто бы его добровольцем туда не взял. Он а, пошел спиздил велик, попал специально на камеру на нем, его пришли приняли он присидел там в СИЗО какое-то время. Тогда еще от СИЗО, ну, как бы не забирали из СИЗО. Не, можно было, но без... не, можно без было с самого начала, можно было. Это неправда. Ну, вроде как он такой, не очень-то годный туда был. Угу, я так угу. Ну, тогда, тогда еще фильтровали, тогда еще да, с да, раскинутыми да. пальцами. А потом, когда вот приехал Пригожин там вот это вербовать туда, вот он подписался и поехал прям туда вот в самую жопу этот подбахнуть. И привезли от него обгоревшие головешки вот попал там под термобарический боеприпас где-то в здании. Уже потом, когда уже шла зачистка, нашли, вот там медальон его уцелел. И как бы вот его привезли. Сестра вот приезжала с Москвы, похоронили так его, его. хотя бы привезли. Да, она получила все выплаты. Это, это все еще, это еще хороший вариант. Ну, я знаю, да, там всякие варианты были. Привозили и чужих тоже. Вон, мужики на кладбище рассказали историю, когда вот Женю хоронили, что привезли и горели не вскрывать. Ну там прям четкая инструкция была. Ну, консерву эту не вскрывать ни в коем случае. А, это, Хоронить вот так. Это повально, это повально. А тут что-то какие-то дурачки нашлись. В общем, начали ее вскрывать там. Вскрыли, и, а там не то. Такая вот история. Ну, печальная история, что тебе сказать. Ну, в этой истории ты меня обвинить не можешь. Можно меня обвинить в другом, вот в эпизодах 22 -го года по поводу мобилизации, когда частично объявили, тогда меня где-то можно цепануть. А когда дурак идет только потому, что он думает, что там легкие деньги он получит, идет осознанно же, осознанно понимая, что идет на войну. В этом меня тоже обвинить нельзя. Ну вот так вот. Вот такие, как говорится, пироги. Со скорой народу много поуходил. Я 10 лет там проработал. Нет, нет, общаюсь с народом, оттуда. А ты водителем Уходил. был или врач? Я фельдшером был. Угу. Я после школы медучилища закончил. Ну, так И... ты на фронте себе специальность бы нашел легко. Я знаю, но я не хочу. Ну, это я тоже понимаю. Я, я не изначально понимаю. понимал, что это война, но как бы она... Я, такая я не, не буду очень. тебя уговаривать по одной простой причине. По идее, по э, своим обязанностям я вроде как и должен был тебя уговаривать. Но я Я потерял веру в э, необходимость Честно тебе скажу. Ну... Может быть, это такой период у вас сейчас. Ну да, может быть. Все может быть. Все. Такое бывает. Я вот сколько как бы, ну, музицирую в своей жизни, я, у меня периодически случаются такие, знаете, периоды выгорания полного. Конечно, выгорание нежного. музыканта. Я понимаю, что это такое. Я, я когда-то играл на вас гитаре. Группа была, все эти вещи. Выгорание музыканта и выгорание на войне – это несколько разные выгорания. Ну, конечно, но все равно как бы это имеет общее как бы, Не имеет. механизм, можно так сказать, да? Вот. Я потерял, я потерял э, объяснение для себя, зачем, понимаешь? Да. Мотивацию. Да, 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 я, я не понимаю, понимаю, зачем все это делается. Я же тебе ну, да. уже сказал, у меня все больше и больше возникают мысли, что это процесс уничтожения русскоязычных с двух сторон, а не защита да. никакая русскоязычная. Все верно, так оно и есть. Но вы вы можете это исправить, лишь только организовав военный переворот. Пуч. А если бы... Хунта. Да, а если бы... И вот это вот, понял, киевский режим, да? Хунта. Да, да, да. Да, да, да. Ну, Но это, я думаю, это не прокатит сейчас уже, после нет, того, как это не с моими можно возможно... сделать. Как... Это не прокатит с моими возможностями. Ну, и с, тру... и это... с трусливостью общей массы э, офицерского состава. Ну, по крайней мере, в моем окружении они в основном ну, и, и ну, ну, что? Ну, что ж, будем работать в этом направлении. Я подумаю, кстати, вот тут стоит подумать. Ладно, серьезно. Да. Я бы не советовал даже думать об этом. Почему? Спасти, Я спасти, думаю, вам спасти, просто, спасти если вы не хотите жизни, этим... мне кажется, это того стоит. Не тысячи, десятки тысяч жизней спасти. Почему? Это хорошая идея. Спасибо. Ну, десятки тысяч вряд ли, конечно. Почему? Не отправлять на смерть десятки тысяч людей? Я думаю, что таких потерь сейчас нет. А, ты сказать. про потери? Я тебе скажу, общие потери у нас исчисляются не десятками тысяч. Я знаю, что около сотни там, да. Но... Не около сотни, а сотнями. Я понимаю, да, что. Ну... Да, если я могу это остановить и мне кто-то в этом будет помогать, я буду только рад. Ладно, спасибо за идею. Давай. Всего я хорошего. подумаю. Отучим. Над... Да, я серьезно, ты зря, зря смеешься. А я вот пошутил на самом деле. Это, ну, как бы серьезно такие вещи нельзя сейчас в этой стране рассматривать, я. Именно столько такие и можно. Мы уже мирным путем ничего не остановим. Уж тем более и уж тем более в чат рулетки. Да ладно, перестань, ты меня никогда больше не увидишь. Давай, спасибо. Удачи, удачи. Целый лайк, друзья, целый лайк. Решпа. Вмовив російського офіцера здійснити путч і звалити Путіна. Це лайк, друзі. Це просто лайк. Вазар, я, я зрозумів, ніяк. Ніяк. Жаль, жаль, дуже жаль. Було б цікавіше. Ну, це просто лайк і донат на ЗСУ. І малесенький донат на підтримку каналу. І малесенький-малесенький. Далее.